Всем привет, с вами Вегас. Да, вы, наверное, меня узнали. У меня сегодня такая кофточка, потому что у нас довольно прохладно, и мы в лесу. Ну, в принципе, это было, наверное, легко понять, потому что здесь есть костер. Ну, мы, конечно же, очень аккуратные, чтобы туда никак не попасть, и чтобы все было хорошо. Спасибо. Так, ну, в общем, и еще у нас тут есть отдельный костер с шашлычками. Сейчас. Вот так. Да, вот с такими шашлычками. Вот так вот. Также здесь есть, ну, елки всякие, небо, деревья. Ну и лесной воздух, которым очень приятно дышать. Креслице для отдыха. А сейчас я нахожусь в салоне машины, на которой мы приехали. Можно даже порулить. Можно смотреть одновременно на 3 вещи. На то, как горит огонь, течет вода и киностудию Marvel. Шутеечка зашла. В скобочках нет. Дядя не одобрил. А вы одобрили? Да. Ну, хоть кто-то одобрил нашу шуточку. Также у нас есть вот такой вот самолет. Он сейчас очень популярный. Извиняюсь за посторонние звуки. И мы вам покажем кадры, как мы его запускали. Hard to say the things I wanna say the most. Find a little bit of steady as I get close. Find a balance in the middle of the chaos. Semi-lost, semi-high, semi-never, demigod. I remember walking in the cold of November, hoping that I make it to the end of December. 27 years in the end of my mind, but holding to the thought of another time. But looking through the ways of the ones before me, looking through the path of the young and lonely. I don't wanna hear about what to do. I don't wanna do it just to do it for you. Hello, hello, let me tell you what it's like to be a zero, zero. Let me show you what it's like to always feel, feel like I'm empty and there's nothing really real, real. I'm looking for a way out. Hello, hello. Вот мы вам показали, как мы пускали там самолет, как его опускали наши родственники и все такое. Мы уже скоро будем собираться, потому что наш кострик уже догорает, а шашлык уже съеден. Также я постараюсь сделать какие-то фотографии и все. А на этой прекрасной ноте мы будем заканчивать. Потому, если вам понравилось это видео, то ставьте лайк. А если вам нравится смотреть видео про догов, кэтов, ЛПС и многое другое, то подписывайтесь на наш канал. Всем удачи, всем пока. Ай, как больно!